Несколько дней подряд в африканской саванне шли проливные дожди, и река перестала быть спокойной. Ее воды бушевали, унося с собой бревна и мусор в стремительном потоке. В самом центре этого хаоса оказался маленький слоненок. Он застрял и отчаянно кричал, а его плач разносился после прошедшей бури. Помощь пришла оттуда, откуда никто не ожидал, от старого льва. Ночью слоненок потерялся и отделился от своего стада. Сильные ливни превратили некогда мелкую реку в бурный поток. На рассвете он попытался перейти ее, но оказался посередине, зажатый между двумя огромными бревнами. Каждый новый толчок воды грозил утащить его под поверхность. На берегу в траве стоял старый лев. Его когда-то густая и величественная грива стала редкой и поблекшей. Годы травм сделали его медленным, и он уже не мог охотиться, как прежде. Но его золотистые глаза смотрели на слоненка не с жадностью, а с сочувствием. Лев ходил вдоль берега, настороженно прислушиваясь к каждому отчаянному трубному крику малыша. Слоненок тянул к берегу свой маленький хобот, но расстояние было слишком большим. Внезапно тяжелая ветка ударила его в бок, и он жалобно закричал от боли. Лев вздрогнул, словно удар пришелся по нему самому. Не раздумывая, он шагнул в холодную бушующую воду. Ледяная волна сразу ударила по телу. Его старые мышцы болели, сопротивляясь течению, но он продолжал двигаться вперед. Вода доходила до плеч, затем до подбородка. Он добрался до спутанных бревен и уперся плечом в одно из них, пытаясь сдвинуть. Дерево было скользким, а течение неумолимым. Несколько долгих секунд казалось, что надежды нет. Но лев зарычал не от злости, а от напряжения, и бревно сдвинулось. Проем стал достаточно широким, чтобы слоненок смог выбраться. Малыш задергался, оступился и двинулся вперед, пока поток все еще тянул его назад. Лев обошел его сбоку и прижался к нему, помогая двигаться к мелководью. Дважды течение почти уносило их обоих. Но последним усилием слоненок ступил на твердую землю. Он рухнул в грязь, тяжело дыша, с широко раскрытыми глазами. Рядом стоял лев, его грудь часто поднималась и опускалась, а с шерсти стекала вода. Несколько мгновений они просто смотрели друг на друга, два выживших, связанных молчаливым пониманием. Слоненок тихо протрубил, словно в знак благодарности, и побежал к деревьям, разыскивая свое стадо. Старый лев повернул назад к суше. Его тело дрожало от усталости. Он вернулся в свои владения, в тихую тень, где проводил дни в одиночестве. Через 2 дня к месту его отдыха приблизились тяжелые шаги. Лев открыл глаза и увидел знакомый силуэт. Это был тот самый слоненок, теперь уже не один. Рядом с ним стояла огромная слониха, а позади все стадо, молчаливое и внимательное. Слониха подошла ближе и положила перед львом связку свежих фруктов и листьев. Это была не добыча, на которую он когда-то охотился, но это была еда и знак благодарности. Слоненок нежно коснулся хоботом его грива, и лев на мгновение наклонился навстречу. Когда они развернулись и ушли, лев не пошел за ними. Но в теплом свете заходящего солнца он смотрел им вслед, понимая, что в дикой природе долги доброты никогда не забываются. В мире природы выживание часто означает лишать кого-то жизни, но иногда оно означает спасти ее. Настоящая сила измеряется не тем, что ты можешь забрать, а тем, что ты выбираешь защитить. Спасибо, что посмотрели эту трогательную историю. Если она вас тронула, поделитесь своими мыслями в комментариях. Нам будет приятно их прочитать. И не забывайте смотреть другие вдохновляющие истории о спасении животных здесь, на нашем канале.